Короче говоря, народ, всем привет. Ездил, появилась жуткая вибрация. В итоге обнаружил такую историю. Подвесной подшипник к хуям собачьим оторвало. Вот. Вот, в общем. И взгляните на состояние задней крестовинки. То есть вот он, сам фланец стоит на месте. Сейчас как-нибудь попробую подснять. Короче, раздолбало знатно. Купил новый кардан, потому что этот пришел в негодность, скажем так. Вот, очень хорошо и наглядно видно. Вот.